Каждый из нас видел это величественное и пугающее зрелище. Но что такое гроза? Все начинается с тепла. Солнце нагревает землю, теплый и влажный воздух поднимается вверх, остывая и превращаясь в гигантские грозовые облака. Внутри них настоящая буря. Частицы льда и капли воды сталкиваются, создавая огромное статическое напряжение. Когда оно становится слишком сильным, происходит разряд, молния. Это гигантская искра, которая может пронзить небо или ударить в землю. А гром — это звук ударной волны от воздуха, который молния мгновенно раскаляет. Гроза — это напоминание о невероятной силе и красоте природы.